скрип троса ручника Lada Granta FL. Такого скрипит в задней части. Видео уже есть, записывал видео, поговорил о том, что мне на ТО загибали по гарантии вот эти вот уши. Но, грубо говоря, видео о том, что как я этот скрип победил. Взял наоборот. У меня вот эти вот пластмассовые части, вот эти вот куски, штуки, трубки, не знаю, как их назвать, они как раз, вот видите, они были, стояли вот в этом месте, то есть перемещены. То есть вот эта трубка, она была вот здесь. И когда их на подъемнике по гарантии мне якобы зажимали вот сюда, то все равно ручник, трос, машину когда опускаешь, она выдвигалась сюда. И вот в этом месте было натерто у меня. Я что сделал? Взял ключом там на 13 прям накидным, наоборот разогнул эту ухо. Все, вот у меня чуть видно шатается. И эту пластиковую хомут, трубку, не знаю. Я ее передвинул там, где у меня терся в постоянном месте. И с этой стороны я сделал то же самое. То есть видите, где место трения теперь. То есть эту штуку она у меня стояла вот здесь, вот так вот. Я ее вот сюда переместил, как раз где-то середины, на том месте, где у меня терло. И также разогнул этот хомут. Видите, вот он у меня шатается, свободный ход. И все, ребят, скрип у меня пропал полностью. Не надо, ничего не смазывал. То есть я так понимаю, что он будет отсутствовать до тех пор, пока не протрется вот здесь и не появится металл от самого троса. Ну все, скрипов нет, уже проехал после этого где-то 3 километров. Погода уже разная была, и дождь был, и по грязи ездил, и по полям скакал. Скрипов больше нету от ручника. Ну все, всем пока.